Это роза, а это тюльпан. И вот это тюльпан. Вот а это ромашка. Бабе курсисты помогал. Саму капусту резал. наборщик красный. А это с... салат. Вот сейчас у нас трое детей, которым нужна трансплантация костного мозга. Трансплантация за границей. Стоимость каждой ну, от 200 тысяч долларов. Где такие деньги найти, непонятно. Теоретически все, что происходит за границей, государство должно оплачивать. У Министерства здравоохранения есть специальная программа, которая финансирует, ну и финансирует, а оплачивает те виды лечения, которые невозможно проводить в Украине. Но Очереди невероятные, они совершенно не движутся. И как только появляется такой ребенок, которому необходима огромнейшая сумма, первое, что мы делаем, ну, параллельно, соответственно, со сбором средств, собираем документы для того, чтобы стать на очередь. Последнюю операцию, которую оплачивала государство для наших черкасских детей, она была три года назад. За это время уже было больше десятка детей, которым необходимы были такие операции. В прошлом году не было проведено ни одного тендера. В прошлый год лечились на остатках позапрошлого года дети, то есть препаратов. За год вообще не было не закуплено ничего за прошлый. Вообще ничего. Вот. Все было на плечах, на плечах родителей и, в общем-то, волонтеров, благотворителей. Ситуация еще в том, что это, к сожалению, все, что касается онкологии, это не, не ангина, не порез пальца и так далее. То есть это, как правило, длительный этап лечения который нельзя прерывать. Вот. Если, если лечение прерывается только из-за того, что нет денег, то, по сути, это смерть пациента. Зачастую оказать на территории Украины э, помощь пересадку костного мозга невозможно. Это и, так, это и запрещено законом. Поэтому только за рубеж. Но тут уже суммы, суммы, которые собирают уже люди, благотворители и так далее. Нам потребна пересадка кисткового мозга. І ми дуже, дуже просимо людей, щоб допомогли нам. У нас дуже велика сума грошей 130, 130 тисяч євро, а такої суми нам ніколи не зібрати. кем ты мечтаешь быть, как вырастешь? Я мрею художником. А про что ты еще мечтаешь? Расскажи. Выздороветь. Ходить в школу. Там. А что ты любишь читать? Казки разные. А какая твоя любимая казка? Про папелюшку. А чему? Не знаю, мне там больше нравится. А что ты больше помнишь из сказки про папелюшку? те, як принц знайшов попелюшкину туфельку і почав ну, розшукувати її.